Над Красной площадью метель затмила свет стеною вязкой. По Красной площади шинель шагала прямо к башне Спасской. Метель навстречу ей мила, но та упрямо шла к воротам и с мавзолея содрала муляж фанерным мимоходом. Из урн, что с прахом под стеной, герои встали на поверку. И встрепенулся часовой: «Куда шагаешь?» «На примерку». Вся из солдатского сукна пропахла порохом и потом. Шинель накрыть могла одна Россию всю со всем народом. Враг близ порога. Кто сейчас одеть ее, герой достойный, как то бывало и не раз во все отечественные войны? Кому сейчас она пришла? Про то есть мнение в народе, что никому не подошла и потому ночами бродит. Когда поднимется метель вокруг Кремля стеною вязкой, по Красной площади шинель шагает прямо к башне Спасской.